В официальном сервисном центре Deutsche Mechanica загружается стиральная машина для финального теста. Мастер загрузил вещи в стиральную машину, полную загрузку. Сейчас мастер выставит сервисный тест. Для того, чтобы выставить сервисный тест, мастер повернул рукоятку выбора программ на слив и нажал 4 раза кнопку сброс. Сейчас стиральная машина проверила. Вот сейчас еще раз. Нет, сейчас нам все-таки надо не сервисный тест, нам сейчас надо короткая стирка. Сейчас мы поставили ее на короткую стирку, но в принципе вы поставили селектор на слив, нажали 4 раза сброс, и стиральная машина в течение 5 минут пройдет все основные этапы стирки, проверит двигатель, проверит помпу, проверит нагревательный элемент, выйдет на максимальные обороты отжима. Сейчас стиральная машина запущена на короткий цикл после ремонта. Пройдет короткий цикл, запустим на длинный цикл. И третью стирку проведем финальный тест. Если стиральная машина Whirlpool AVE 7515 пройдет финальный тест успешно, выпишется гарантия на все произведенные работы и установленные запчасти, и данная стиральная машина Whirlpool отправится к своему владельцу в рабочем исправном состоянии и прослужит еще не 1 год. Если у вас есть необходимость в обслуживании бытовой техники Whirlpool, Hotpoint, Ariston, Indesit, официальный сервисный центр Deutsche Mechanica поможет вам и выполнит весь спектр необходимых услуг по обслуживанию бытовой техники, либо же у вас на дому, либо в условиях официального сервисного центра Deutsche Mechanica.